самое дальнейшее изменилось за эти два з половиною года. Да вся я изменилась. Я на стала уверенней. Изменилось то, что ушли блоки страхи. Если раньше я боялась выйти из зоны комфорта и боялась где-то там выехать за пределы своего маленького городка, то вот за период обучения, за тот момент, когда я раскрылась, да, освободилась вот от блоков благодаря остеопатическим коррекциям, крайне сакральной терапии, благодаря телесным практикам, да, телесно эмоциональному освобождения, когда э, с ваших рук я родилась во второй раз, так сказать, да, я разрешила себе отпуск, я разрешила себе высокий прайс, я разрешила себе выходные. У меня в семье складывается все хорошо. Мне после телесно-эмоционального освобождения вы дали мне толчок, и вот была такая фраза, что ну вот, ты заново родилась. И вот после этого вот такое ощущение, как будто действительно я заново родилась. У меня складывается и сложилось все. И отношения, и понимание, и разрешение, и побывать за границей, и строить дальнейшие планы. И у меня есть еще очень много идей, которые я э, верю, что они реализуются.